Всем привет-привет! Меня зовут Карина, и сейчас я вам кое-что покажу. Казачий дом. Посмотрите, какая здесь красота! А мы с вами находимся в нижней части дома, когда полэтажа закопаны в землю. Как я полагаю, благодаря этому сохраняется температура в течение всего года. А в этом кафе как раз можно воспользоваться этим камином и провести время с родными и близкими за чашкой вкусного чая. Посмотрите, какая перед нами красота! А все эти портреты написаны маслом. Находясь в этих помещениях, чувствуешь по-настоящему историю. Каждый элемент этого интерьера пропитан историей. Казачий дом – это не просто дом, это место, где всегда жили поколениями и уважительно относились к своим родным и близким.